В супермаркете ДНС. Вот вы пришли и видите, что там ноутбук за 1000 рублей. 5-7 секунд. Oh, wonderful price. а, вот так вот. То есть это, это, уже слова. А я звук просил. Звук. Подстать, подстать твоему состоянию. Вот я бы сейчас сделал такой звук. Вау. Wow. Вау. Wow. Ну, не знаю. Я бы какой-то другой, наверное, звук сделал. Итак. Можно микрофон? Я сейчас просто представлю, как я туда приду, как я иду, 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 увидела, вошла, вошла, а там ноутбук тысяча рублей. А я а -а -а! куплю мужу себе и всем друзьям. Так, вот, вот такой звук. Но все-таки я не этот звук имел в виду, вот уже двоих послушали. А, ладно, третье звучание. Восторг. восторг. Вот, понимаете, восторг вообще он может быть разным. Да, то есть восторг может быть, извините, детей, нет? Восторг может быть от секса. От сыны, от, от икры. Вот кто-то сегодня икру попробовал. То есть должен быть вот такой какой-то. Восторг. Но я думаю, что дальше девушки меня правильно уже понимают. О чем я говорю. А, сюда, да пардон. Итак. Вау. Ага. Скромненько как-то так. Не восторг. То есть вот ты так вот от секса, да? Вау. Нет, я нет. Я говорю о том, что восторг может быть разный. От цены, от, от секса, от еды, от мужчины. Вот. Ну вот подумайте в этом направлении. Так, далее. А, как круто! Это звук. Давай. Все то же самое. Все то же самое, только одним, одним звуком. Вот такой звук. Как принимается? Они-то все поняли, что надо. Ну да ладно. Только стоящие на сцене. Они слышали, конечно. что теперь будет здесь? Вот так вот. Прикрыто, да? Пришла в супермаркет. Далее. Итак. Что там ноутбук? Э, где ноутбук? Ну да, да, да. Да, ну можно от всего приходить в восторг. Да, можно от колонки, от сцены, от людей, от цен на ноутбук, от, ну я уже говорил сегодня, от чего не буду больше говорить и повторять это слово на букву «С». Вот такой восторг. Вам как? Ну и, собственно, последний восторг на сегодня. Хотя для кого-то, дай бог, не последний. Надеюсь, что для меня тоже. Ну что? Охуеть! Ну, можно, конечно. Я даже не знаю, как и мы, друзья. Я как-то так сегодня в растерянности. Последние минут 15-20 прибываю. Типа. Ну что, э -э, начнем голосование. Э -э, давайте еще раз по аплодисментам. Начну вот с этого бока, с этого края и туда дальше пойдем. По громкости. Соответственно, у кого из девчонок будет тише, но мы будем э -э, ну, говорить огромное спасибо за участие и провожать со сцены. Итак, как зовут еще раз Анюта? Анюте аплодисменты. Так, запомнили. Далее. Да. Наталья. Наталья. Ну, подождем. Там три места. Тамаря, аплодисменты. <звы> так, пока, пока у Анюты было больше всего. Так, Екатерина, я запомнил. Аплодисменты. <звы> так, <звы> хорошо. Так, э -э <звы> еще раз напомню мне. Аня. Анка. Анка. Так, едем далее. Как имя-то? Татьяна. Татьяна! Да, и Марина, по-моему, да, Марина!